Очках. Он вечно кричит, что он контуженный, он нам угрожал. И пытаются, я так поняла, что его куда-то забрать. Правильно я понимаю? Ну, правильно я понимаю? Согласно 34-й статье Конституции, я соображаю, что я буду вести видеопротокол для ЕСПЧ Европейского суда по правам человека. Я вам сказала, не обращайтесь ко мне вообще. Вы поддерживаете насилие над детьми. Вы. И, наверное, по вашей вказивке идет угроза сюда изнасилования моей дочери. Мне пишут в телеграм. Я предполагаю, что это лично вы. Я пока только предполагаю. Как это не вы, если семилетнюю девочку вы больше месяца терроризировали, которая сейчас проходит психолога, и а по ночам плохо спит. Я еще раз говорю, это превосходство. Отца увезла скорая в больницу. Что вы брешь? Я говорю, Я я сказала, не, не обращайся. запрещай, моя воля, чтобы вы ко мне обращались. Отстаньте от меня. Отстаньте, сказала. Частная приватная фирма, которая оказывает социальную поддержку. Прям на ноль! Зрадники. Кто? Вот эти двое. Зрадники украинского народа. Зеленый О, віськові. Віськові. Які вони військові? Так він кричав, Я вам документи не вже Я хочу ваше два рази більше, ніж Так он кричав, я тут Я этот і дівчинку нашу оскрбляв, де там Світланка. какую мобилизацию? А Рад Конституции сказал, что у нас добровольная мобилизация. Почему вы не, выполняете, вы, почему вы не выполняете его требования? У нас добровольная мобилизация. Как 17 и 65 статья относится к гражданским? Я еще раз повторяю, 17 и 65 статья относится к гражданским. Я еще раз повторяю, you do speak English? You me? Вы меня понимаете что нет? Вы меня не понимаете. То есть я говорю на трех языках, вы не понимаете, о чем я говорю. Да, вот этот ухилянт, и он прикрывается, у него задали вопрос, почему у вас сын не на войне, знаете, что он ответил? У моего сына проблема с ногой, туда и без рук берут. Так что у вас сын, берем вашего сына и согласна поехать, реально согласно. Вы едете, я еду, вот эти все ребята, которые тут едут. Поехали, все хлопцы. Поедутся. Я Эду, буду вашим комбатом. Снег. Вашим комбатом. Нет, все, я ей сказала, это моя воля. <с>... Ты посадовая особо, это моя воля. Понятно? Может мне подчиняться? Все... <voulo> <с... <с...> <с... <с...> Быстро. Еще ваше О, это уже преосвященство. Называйте меня ваше преосвященство. А у вас есть духовный фан? Как, У вас есть духовный сан? Да, у меня есть душа, в отличие от вас. А, И сердце есть. Да, да, да. ну с этой лыбится, ребята. Да, я ну, не... конечно, лыбится. Я, я предполагаю, у него такой же диагноз, как у, у Коробова. Вы вообще не, не что я... Буду знать, я как вас да, я да. да, обращайтесь ко мне. Ваше Преосвященство, Ваше Величество. Не желаете ли вы... Почему когда военные карточки блокируют, мы приходим, мы не проявляем себя? А вы не брожаете, он успокоится. Успокоится, таки он спокойно. У меня горячая кровь, я Анжела Рустеловна. У меня отец мусульманин. Запомните раз и навсегда. А мусульманин? Аньба, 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 Аньба. Всем. Предатели! А вот этот, ребят, вот этот, который в кепке, вот сейчас я его увеличу фотографию, вот. Сейчас я даже подойду. Вот этот, который хотел, чтобы на меня составили уголовное дело, это я, которая защищаю военных, я, которая хожу в суд, я, которая защищаю стариков, детей, инвалидов, одиноких мам, многодетных мам. Когда мамочка э, одинокая приходит в службу по делам детей, просит помощи, помочь, а ей говорят, еще раз придешь, мы у тебя отнимем ребенка. И вместо того, чтобы поддерживать нас и с а, нами нет, объединяться, а епы, они нас... Полиция, вы... Есть! Где Андрюха? Ты решил у него машину украсть? Вор должен сидеть в тюрьме. А напомните, как вас зовут? Да не надо мне ваши документы. Я же замуж за вас не собираюсь пока что. Напомните, пожалуйста. А я вспомнил Нет, Александр, как? Много лет назад было на набережной такое заведение, Бакан называлось. Вы крышевали там гоп-стоп. Там людей гоп-стоп делали, Поэтому у вашего сына проблемы со здоровьем. О, видите, признаю То есть он признал, поэтому у вашего сына проблемы. А у внуков будет еще хуже, не переживайте. Будет. Карма. Я вам говорю, ну, карма, это, это, не я, это карма. Закон а то я не выгадываю, это карма, Бог есть, я верю в Бога. И я живу по законам и по совести. А вы живете с 60 Конституции, зачины в Козевке, и продаете, предполагаю, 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 что продаете людей, предполагаю. Я еще раз говорю, ну что, едем, я буду твоим комбатом лично. Поехали. Я думаю, что вы не будете. Я буду. Это моя... Ты посадова особа, а я народ Украины. Я власть. Поехали. Поехали. Не, какого? Да закинча? Не, по... Не, как он... как Поехали. Без нас уже разберутся. Желающие есть с нами поехать? Желающих? С Анджело Рустемовной? Ноль. Ноль. Я ваш комбат, хлопцы. Поехали. Вы как раз у вас бусик. Вы как раз подготовлены. Поехали. Стрелять умеете. Поехали. У меня тоже есть разрешение на ношение оружия, так что let's go. Пацанов надо менять. Поехали. Вы давали присягу народу Украины. Я тоже как бывший сотрудник администрации давала присягу народу Украины. Я говорю, поехали. Я говорю, поехали, пацанов надо менять, пацаны без ротации сколько. У тебя совесть? Ты где ее, в каком классе на... променял на булочку? Фамилия? Смаль Александр. Андрей. Андрей, то есть, да, Смаль Андрей. Давай, давай. будешь. Да, конечно, вы, а то вы не знаете, кто это. Кто давал присягу народу Украины, едет с Анжелой Рустевиной, которая два раза ее давала. Один раз на налога, второй раз в администрации. Ну, да. Сняли, да? Едем. А вы давали присягу народу, да? 17 -я, 65 -я статья Конституции не относится к гражданским. Я всю жизнь платила налоги, всю жизнь. Я содержала, военную зарплату платила. Поэтому, Все как то на... Подождите, как настала война, так давайте гражданских. А как начали вас, в блюд, погонять, так вы сразу... Конституция, я человек! Разделись все, если вы люди, раздевайтесь, я отвернусь. Раздеваемся. Так, ребята, у кого-то... Так, тебе. я Где? он тут был? Неправда, телефон не... Залышила? Залышала? Куда его увезли, говорите? Он подождите, забыл. куда его увезли? Годин, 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 годин. Я куда его увезли? Кто увез? Фамилия? Сказали. Я говорю, что, подождите, вы, под, да подождите, вы его, его отпустили? Он сам ушел. Буду... Где... Узнаете, я еще раз говорю, кто ведь поедал на особо? Где тут? А тут они там, знают. Там, Подожди, сейчас узнаем. Были... Так, говорите, куда, куда он делся? Он сам вышел? Они сам? Знают. Сам, своими ножками. При том, что он за машиной своей не поехал. Вы зараз брешете. Брешет. Машина его стоит. Она, Она открыта, ребят. Там документы, там деньги, ключи. Я говорю, куда вы дели человека, говорю? Верните хотя бы череп его и коси, если вы ее сожрали. Я говорю, где человек? Телефоны, Телефоны, не не Телефоны не отвечают, вы похитили. Набирайте, набирайте вы, И лично вы набирайте. Запись из камеры, покажи, что не сам. Значит так, шановны. Шановный, сегодня пришло 50 людей, завтра придет тысяча. Я еще раз говорю, без в Запорожье торговля людьми не будет. Не да, будет да, У вас четыре да, с половиной да, тысячи да, полицейских да, в Запорожье, только да, полицейских. Да, вперед. Да, Я говорю, вперед, говорю. Громко. А вам да, да, страшно? <свят> вы трус. <свят> трус, не играет в хоккей. Вы трус. <свят> я да, вам говорю, как женщина. <свят> вы трус. Да, Покажите, что вы не, правило, не вы не трус. Телефон не сбросили. Сбрось, Сбросили. Сбрасываю. Звоните. О, вот и пошли. Тихо. Тихо. Вы, вы трус! Вы не знаете, где были эти люди? Предоставьте видеозапись, э, чтобы он сам выходил отсюда. А что вы? вы, не вы да. Предоставьте ли вы ли видео с камеры, что он вы отсюда вышел сам. Подождите, вы Олег, подождите, подождите, предоставьте видео с камеры, что он отсюда вышел сам, Рома! Я видео, давайте видео, он вас все снимает, давайте сюда видео. Согласно Сороковой статьи Конституції я вже звернулася. Далер, я повністю з вами согласна. Пацани, хто нас зараз смотрит хто знаходиться на ротації? Ви розумієте, о чем я говорю? Я говорить не буду. Я еще раз говорю, а что ты, подожди, а что ты на суд не приходишь, когда пацанов судят, которые по 22 года им, как твоему сыну, твою дупу защищали, были 15 месяцев без ротации на ноле, ну крыша поехала, блядь, они пацанов в пакетах своих выносили, что ты к ним на суд не приходишь, чтобы их не посадили? Я хожу, а ты что не выходишь? Ты собираешь бабки, чтобы его освободить по 215 21 тысяч? Нет. О! О, Андрей, Андрей, ты где? Я в военкомате на... Ну, Ореховском... а -а -а. <lak> тихо, тихо, да, тихо, где, где, да, тихо, говорю, где, где? Я в военкомате на Ореховском шоссе. Ну что, шо? позор, позор и трус, запомни. Алло, подождите, алло, алло, да подождите, алло. Адвокат с тобой? Мы на связи, мы готовы подтянуть еще людей. Полиция нам не проблема. Если надо, люди, люди, люди готовы приехать не только из Запорожья, да тихо вы! Люди готовы приехать не только из Запорожья, но и рядом со всех сел. Готовы приехать не только мужчины, но и женщины. Хорошо. Трубку бери, все будет хорошо. Давай. Там адвокат, с ним Он, все нормально. С ним адвокат, <просил> ребят. Чей, Чей телефон? Где этот? Я же ему не договорила. Я являюсь подсобником, <просил> являюсь геноцидником, подсобником похищения людей, в насилии не только над мужчинами, а над женщинами, но и над детьми. Трус, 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 трус Струс, трус! Кстати, а у вас нету крема для обуви? А то ваши меня покрутили, я что там накремила, он отоптали все ноги. Нажальна. Хлопцы полицейские, у вас есть? А вы в кроссовках ходите, что вам там кремить? Ну, у вас вот. только вазелин есть? Есть? Давай. У них только вазелин есть. Покупайте, вот люди попросили а вы, можете, вы, опа. Растоптали, вы, нагадили, вы сказали, Поэтому ждем делают. От Андрюхи а, Его освобождения Значит, Андрюха Находится в РТЦК ТСП На Ореховском Ребята, ждем, значит, его звонка Звонка его адвоката Куда ехать помогать ну, Мы сейчас находимся в Орженкинский райотдел Поэтому так мы и не его хвалили, мы другого хвалили. Поэтому ждем Андрея, да, он там с адвокатом. Все будет хорошо, разом и силой, всегда говорила. Конечно, возьмем, обязательно. Алекс, подождите. Я понял, за что вы говорите, но это озвучивать в эфире я не могу. Так, э, Даниил, спасибо за комплимент. Спасибо, ребят, большое. Я с вами не прощаюсь, я говорю, до новых встреч. Все буду украинцами.